Стабилизация здесь уже отключена. Кнопка будет звучать отказом. Двойное нажатие. Просто так. Выключаем мотор. Сейчас запищит дефи. Модуль пока не подает признаков жизни. Тикает. Модуль готов. Кнопка работает как обычно. Как обычно работает и двойное нажатие. Ну и длинное нажатие, которое весело говорит о том, что все, никакой стабилизации. Только ABS останется работать. Кому не нужен ABS, надо будет вынимать предохранитель. Отключит все.